Мусульмане Европы, США и Австралии испытали шок, когда узнали, что в этом году отправиться в паломничество можно только выиграв лотерею. Саудовская Аравия за 2 недели до отъезда желающих объявила, что отправление в хадж будет осуществляться только через правительственный сайт Мотавиф, а не через туристические фирмы, как это было раньше. Данное решение, меняющее весь процесс совершения хаджа для западных мусульман, который устоялся за десятилетия, сбило с толку как верующих, так и турагентов, особенно с учетом того, что паломничество начинается менее чем через месяц. Случайная жеребьевка должна быть применима ко всем странам Северной Америки, Южной Америки, государствам Европы с немусульманским большинством, Австралии и Новой Зеландии. Все заявители должны быть моложе 65 лет и привиты 2 дозами вакцины против COVID-19. Так называемая лотерея – единственный способ, которым мусульмане из западных стран могут принять участие в хадже в этом году. Всем, кто внес предоплату за паломничество туроператору, настоятельно рекомендуется запросить возврат средств. Лотерея хаджа открылась 10 июня и завершилась 13-го. Официальная жеребьевка прошла с 15 по 18 июня. При этом подходящие кандидаты выбирались случайным образом. Зарегистрироваться могли только те, кто не совершал хадж в течение последних 5 лет. Затем те, кому повезло, должны были быть уведомлены, чтобы они могли завершить оплату через онлайн-портал Мотавиф. После принятия платежа электронные визы начали выдаваться с 17 июня. При этом цена на паломнический тур достаточно завышена и колеблется от 5,5 до 12 тысяч долларов. По данным Мотавиф, первый приезд паломников из западных стран запланирован на 26 июня. Это означает, что у некоторых паломников будет всего 11 дней между тем, чтобы узнать, была ли их заявка одобрена, и отправкой в аэропорт Джидды. Обычно им требуются месяцы, чтобы подготовиться к обрядам, связанным с хаджем. При новой системе у них будет всего несколько дней. Затея с лотерейным хаджем превратилась в фарс. Мусульмане сетуют на возникшие неудобства, им не сообщают о статусе их заявки через несколько дней после истечения крайнего срока. При платежах происходят сбои, бронирование отменяют после того, как платежи уже были произведены. Турпакеты и цены отличаются от того, что было в рекламе, и при этом полностью отсутствует система подачи жалоб или какая-либо подотчетность. Это лишь некоторые из проблем, с которыми столкнулись мусульмане. Сейчас общее число паломников из США, Австралии и стран Европы сократится до 1 миллиона человек, вместо 2,5 миллионов, существовавших до пандемии. Квота Великобритании была сокращена примерно вдвое по сравнению с ожидаемой цифрой – до 12 тысяч. Позаботься о своем будущем по воле Аллаха. Посетите бесплатный мастер-класс профессионального инвестора Кумара Мухамедзянова и узнайте, куда и как вложить свои сбережения, чтобы они приносили максимальный доход в халяль-индустрии. Никакой воды. Все четко, по делу. Записывайтесь на ближайшую дату. Ссылка в описании к этому ролику.